Всем привет, с вами Макс Рамулов и вы на моем канале, и сегодня мы с вами поговорим о фильме 2019 года выхода «Мальчик, который обуздал ветер». Фильм основан на реальных событиях и рассказывает про мальчика из африканской глубинки. Его семья тяжело работала на поле, и он хотел им как-то помочь из-за хорошего ума и очень сильного желания учиться. Он смог это сделать. Мне очень понравилась атмосфера в этом фильме. Создается ощущение, что ты прям находишься в Африке. Актеры сыграли настолько хорошо, что ты хочешь сопереживать им. Этому фильму я ставлю 10 из 10 баллов и настоятельно рекомендую вам его посмотреть. Подписывайтесь на канал моего друга, ссылку на него я оставлю в описании к этому видео. Благословений!